Дымовые шашки, петарды, толпы болельщиков. Львов снова горел в фанатском огне. Но впервые праздничное шествие заняло значительно больше времени. Фанаты Карпат двигались на окраину города, на новую арену Львов. Именно там Карпаты принимали киевское Динамо. Этот день навсегда запомнит вот эта львовская парочка. В субботу фанат Юрий сделал предложение руки и сердца фанатке Ярине на глазах у всего стадиона. Хвилювался очень э, сильно и очень неимоверно, потому что що... Такие вещи у тебя бывают только раз в жизни, наверное. На исторической Лекарпат игре Олег Голодюк из-за травмы был лишь зрителем. Про свою команду он очень переживал, но отвлекать себя ничем не хотел. Я карина позволяет семечек, я думаю, что и чай взял. Думаю, у нас будет загоревательная игра, которую будут показывать команда. Артем Милинский дает указания своим партнерам по команде. Нападающий киевлян после полуторамесячной дисквалификации вернулся на поле. А вот Шевковский и Шевченко во Львов даже не приехали. Шевченко по травме, по всей видимости, в этом, вернее, в этом году уже не примет участие. Такая же ситуация с Шавковским. Болельщикам было скучно разве что в начале матча. Уже в середине первого тайма Карпаты показали, что претендует на многое. В этом эпизоде все для Батисты сделал Лукас, но бразилец даже не попал в рамку. Еще две возможности львовяне упустили в концовке тайма. Сначала Эрик проверил реакцию Коваля после штрафного. А коли вратарь був уже безсилен, на помощь прийшов Гусев. Олег вибив м'ять з лінії ворот. У нас було сьогодні як мінімум 5 голів моментів, але ми їх не реалізували. І за що, думаю, її коплатилися. Очередной раз повезло киевлянам после удара Федецкого. Лукас поставлял ногу. Неудачно. План Львовян поломало удаление Кополовца. На 66-й минуте игрок прыгнул в ноги Гармашу. И арбитр Абдула показал Кополовцу вторую желтую карточку, а за ней и красную. Сразу после этого на поле полетели дымовые шашки. Пиротехника была и у фанатов Карпат, и у фанатов Динамо. Стадион накрыл густой дым. Арбитр Абдула остановил игру и увел команды в раздевалке. Я привык так в Сербии делают каждую игру, так что я привык ничего нового так не видеть. Вынужденный перерыв пошел на пользу динамовцам. Матч близился к концу, когда Гармаш навесил с правого фланга. Федецкий проиграл верховую дуэль и идея решил судьбу матча. Это десятый гол нигерийца в украинском чемпионате. Мне все равно, какой гол я забил в чемпионате. Главное, что команда победила. Из-за остановки арбитера Бла компенсировал 13 минут. За это время «Карпаты» могли неоднократно изменить счет на табло. Вот здесь мог привести гол своего рота Гусев. Олег случайно послал мяч Батисте. Бразилист, видимо, не ожидал такого подарка и пробил руки Ковалю. Итак, Динамо 1-0. раз победила «Карпаты» во Львове. Даже новый стадион не помог «Карпатам» сломать неприятную для себя традицию.